Так, йоу, чувак, с вами Галант, вы на канале Галант, и сегодня я вам покажу, как построить красивый камин в Майнкрафте. Ну так, пользуясь случаем, вчера было 23 февраля, поздравляю всех мужчин с праздником, ну и всех пацанов с праздником, ну короче, поздравляю просто с праздником, поехали делать камин. Вот так, не смотрите сюда, это была неудачная версия камина. Вот такой вот камин у нас будет, обязательно с полом из полублоков, потому что без этого пола он будет смотреться плохо. Вот так вот он выглядит, можете посмотреть. Управляется он двумя кнопками. Первая кнопка отвечает за поднимание и убирание кварцевых блоков, то есть вот, ну, первый рычаг. Вот он. Убирает, поднимает, убирает, поднимает. Вот. Вторая кнопка у нас отвечает... Так, подождите, дайте мне сначала вот эту поднять. Вторая кнопка у нас отвечает за включение-выключение камина. То есть она выталкивает вот этот вечно горящий блок и спавнит на нем огонь. То есть вот, вы можете заметить, теперь у нас вечный камин. Вот, по нажатию на эту кнопку он отрубается, и вот мы закрываем его. Чтобы его включить, смотрите, должна быть только такая последовательность. Сначала вот этот рычаг. Извините, у меня просто язык заплетается, а потом вот этот рычаг. Чтобы его отключить, сначала вот этот, потом вот этот. Ну что ж, погнали. Для него нам понадобится адский камень, то есть камень нижнего мира Redstone. Естественно, деревянный вот такой вот пол из полублоков, раздатчик, липкий поршень, кварцевая ступенька, стеклянная черная панель, кварцевый полублок, рычаг, кварцевый блок и 3 зажигалки. Так, ну что ж, погнали. Для начала нам нужно построить... Так, блин, что-то у меня язык заплетается, пипец. Вот, для начала нам нужно построить основу. Основу мы будем строить вот... Блоки зачем сломал? Основу мы будем строить вот так вот. Тиакс. Не-не-не, еще один блок, да? Еще один блок, да. Вот. И вот тут вот ставим 3 раздатчика. Вот. После чего делаем огородку из стеклянных панелей. Ломаем под собой 2 блока. Спускаемся сюда. Ломаем тут 3 блока. Ставим сюда 3 липких поршня. На них мы ставим адский камень. Ну, будет просто адский камень. Вечно горящий адский камень. Так, после чего под собой ломаем еще один блок. Вот, ставим сюда 3 липких поршня. 3 липких поршня, я сказал. Да что за фигня? На них мы ставим уже 3 кварцевых блока. Вот, замечательно. Так, теперь мы продлеваем тут стенку. Вот, ставим тут 2 рычага. Один тут, один вот сюда вот. Так, этот рычаг запитывает сразу же, запитывает наши поршни. Вот так. И наши раздатчики. Встаем на shift и на раздатчиках красную пыль делаем. Так, замечательно. Теперь вот этот рычажок, который у нас будет отвечать за поднимание кварцевых блоков. Вот. Отступаем здесь немножко места. Ну, можно вообще поменьше было его отступить. Где-нибудь вот так вот. Так, и спускаем 2 блока вниз. Так, и теперь идем к нашим... Вот, к нашим поршням. После чего ставим тут 3 красные пыли, соединяем это все. Теперь закрываем наш камин.
Так, уберись. Уберись. Ладно, потом уберу. Так, закрываем наш камин. Так, делаем тут нашу стенку. Ничего, то, что тут будет дырка на самом деле. Мы ее потом закроем еще камином. Вот, так. Теперь нам нужно сделать, как вы видите, трубу. Для этого... Ты что, офигел? Так, для этого, я ж не запомнил, да? Мы берем вот так вот 3 полублока. После чего 2 ступеньки сюда, 1 ступеньку сюда. Извиняюсь. Потом делаем вот так вот, еще сюда 1 ступеньку и сюда. Ну, надеюсь, вы заметили. Чё ж у меня так лагает? Я немножко сломал тут. Вот, почему? Так, теперь нужно построить белую трубу. Хотя трубу можно делать не белую, но у меня она будет белая. Вот, замечательно. Ой, мы ж забыли зажигалки в раздатчике поставить. Так, сюда 1 зажигалку. Сюда 2 зажигалку. Сюда 3 зажигалку. Все. Так. Вот так вот выглядит все. Вот, мы тут красиво все поставили. И камин у нас выглядит пока что некрасиво, потому что мы забыли сделать пол. Пол без разницы, в принципе, какой делать, но мне кажется, вот лично мое мнение, то, что этот белый камин больше сочетается либо с каким-нибудь темным дубом или елью, или вот простыми досками. Ну, с простыми досками. Ставим простые полублоки, и вот он получается наш камин. Вот. Ну, а я надеюсь, что вам понравился видеоролик. Как мы видим, все работает. Это поднимает, опускает кварцевые блоки. Это включает, выключает камин, да. Вот. Ну, а я надеюсь, что вам все понравилось. Вы поставите мне лайк. Я вам хоть чем-то помог. Вот. Ну, а всем спасибо за просмотр. Всем удачи. Всем пока.